Михайло-Архангельский храм в Большом Кашелаке в Куйтузском районе единственный не новодел. Такие храмы строились по типовым проектам. По подсчетам специалистов, в регионе осталось всего 4-5 храмов такой архитектуры. Что касается уникальности, я повторяю, у меня там за 40 лет работы много объектов было, но вот построение стропильной системы и шатрового завершения пятиглавого, вот здесь какое-то особенное. Я его не встречал нигде. То есть это не видно, это спрятано под кровлей, под крышей, да? Но стропильная система сделана настолько добротно, настолько любовно и настолько необычно, что я еще раз говорю, вот это отличие, которое можно, не знаю как, подать, представить. Уже в середине сентября на Михайло-Архангельском храме начнут возводить звонницу и установят колокола. Полностью завершить работы по реставрации планируют уже в следующем году. Большой Кашелак станет не деревней, а селом с собственным храмом. Если возьмем храм Михайло-Архангеля, где сейчас находимся, софинансирование 25/75 получили порядка 13 миллионов рублей. По нашим временам это, скажем так, чудо. Получить государственную поддержку в таких размерах, в столь далекой от областного центра суммы, конечно, многие храмы, многие регионы мечтали бы об этом. Поэтому, слава богу, у нас в Иркутской области такая программа есть. Программа финансирования по восстановлению, ремонту и реставрации объектов культурного наследия в собственности религиозных организаций с каждым годом становится все популярнее. Заявки стали поступать регулярно. Также в этом году финансирование получила Покровская церковь в Иркутске. Юлия Бархатова, новости сей час.